Player? Да, родители подарили. Новый, mp Да. Слушай, а можешь дать мне его послушать? Не, ну если ты вернешь после пятого урока, то да-да. Просто родители подарили, я не хочу лишних проблем иметь дома. Ну, хорошо, да, да, да. Да, только верни, пожалуйста. О, привет! Привет, Настя. Помнишь, ты мне после пятого урока обещал вернуть мой плеер? Настя, такое случилось. Я вчера плеер другу дал. послушать. Как это другу ты отдал плеер? Мой плеер ты отдал своему другу. Он просто в больнице лежит. Ему просто там скучно. Я решил, что ты разрешил. Слушай, это нормально? Мне все равно. Что он? Где он лежит? Мне как-то все равно. Где мой плеер? А, короче, ладно, я его потерял. Ладно. Значит, потерял. Ну, ты потерял мой новый плеер, который мне подарили родители? Да, я потерял твой новый плеер, который Слушай, тебе подарили. Родители. Это вообще нормально? <свист> да, я... Ты же обещал его вернуть после пятого Слушай, урока. Остань, ты. Что значит остань? Ты вообще нормально Здравствуйте. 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 Что у вас случилось? Неприятно, что могло еще случиться со мной и с ним. Денис. Что случилось? За то, что я ее плеер потерял, взяла меня побила в школе. Я так понимаю, между вами произошел конфликт. Ну что, я благодарна вам за то, что вы обратились за помощью именно ко мне. Вы, конечно, понимаете, что при помощи силы, злости и драк конфликт не разрешится. Поэтому я предлагаю вам обратиться в наш школьный центр разрешения конфликтов Компромисс, в котором ваши сверстники являются медиаторами и помогут вам разрешить ваш конфликт. Вы согласны? Не все равно. Настя, Не, объясните мне, пожалуйста, как с ним можно решить конфликт. Да еще мирным путем. Это ж вообще. Настя, давай попробуем. Все равно же надо будет как-то эту ситуацию решить. Угу. С тобой решишь. Настенька, ты попробуй. И потом я уверена, что когда ваш конфликт разрешится мирно, ты будешь рассказывать об этом и своим другим друзьям. Давайте попробуем, но я не уверена. Ну что, я желаю вам успешно разрешить ваш конфликт. Привет. Здравствуйте. Привет. Меня зовут Юля. Меня Саша. Мы ведущие эти встречи. Как мы можем к вам обращаться? Настя. Угу, Настя. Денис. Угу, Денис. Нам очень приятно. И перед тем, как мы начнем, мы расскажем, для чего мы здесь собрались. Сейчас вы присутствуете на процессе медиации, то есть на мирном способе решения конфликтов. При помощи третьей нейтральной стороны, стороны медиаторов меня и Саши. Саша, мы сейчас познакомимся с правилами и принципами медиации. Но прежде чем мы перейдем к разрешению вашего конфликта, я хотел бы ознакомить вас с правилами и принципами медиации. Ну, во-первых, постарайтесь выслушивать друг друга и не перебивайте. Относитесь с уважением ко всем присутствующим в этой комнате. Также есть некоторые принципы медиации. Это добровольность. Это означает, что вы можете в любой момент встать и выйти с этой комнаты, но это не приведет к разрешению вашего конфликта. Все, что будет сказано в этой комнате, не выйдет за ее границы. А также нейтральность. Мы с Юлей не будем вставать на сторону никого из вас, а будем одинаково относиться к вам, и мы можем разрешить вашу ситуацию. Вы согласны с такими правилами, <как> Денис? Хорошо. Угу. Настя. Да, конечно. Ну, тогда подпишитесь. <сёк> <клыш> ага, Денис. Угу, спасибо. Угу. Теперь кто из вас начнет рассказывать, что случилось. <клыш> кто первый? Давай, начинай. Ты же сильно рвался. Пошли, пошли. Настя. А что у тебя языка нет? Что не можешь Денис, рассказать? Настя, давайте что? нас успокоимся. Действительно, вы писали правила. И поэтому с уважением относитесь друг к другу. Хорошо, я начинаю. Угу. Значит, мы писали по биологии контрольную работу, я увидел у новый плеер, но у меня самого его не было, и мне просто было интересно, что это такое. Ну, попробовать хотел, попросил у нее, она мне разрешила ну, послушать его до, кого? до четвертого урока, да? Да. До четвертого, ну, у -у -у. так получилось у нас, и за мной приехали родители и забрали меня со школы. И просто забрали. Я не смог ее найти, не успел. И передавать кем то я просто Исчезла не хотел. Я, да, да. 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 Потом вечером пошел, но ну, с этим плеером пошел себе, себе домой. Потом пошел вечером гулять, где-то его потерял просто. И я, я не знаю где он. Может я его еще поищу. Ну, в общем, случилось такое. Прихожу я в школу, Настя спрашивает, где мой плеер. Ничего не спрашивает передать им, что, где, что случилось вообще. Mm -hmm. Взяла меня, просто кинула на пол. Все. Mm -hmm. Спасибо, Денис. Если я правильно понял, ты на уроке просил Насти плеер, взял его, но не смог его вернуть вовремя, потому что тебя забрали родители. А вечером ты гулял и его потерял. Утром, когда ты пришел в школу, и Настя узнала, что ты потерял плеер, между вами случился конфликт. Я тебя правильно поняла? Угу. Угу, спасибо. Настя, расскажи, пожалуйста, что случилось? Да, мы сидели на уроке биологии. Мне родители подарили плеер. Ну, просто так подарили. Вот. И Денис попросил у меня его. Я дала как нормальному, приличному человеку послушать там музыку, все. И такая ситуация попросила, чтобы после пятого урока или после четвертого, не, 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 помню просто точно, он мне его вернул. Но, естественно, вчера он мне его не вернул. В следующий день, когда я его встретила, встретила, то он был такой, типа, расстроенный. И говорит мне, я потерял твой плеер. Вообще отлично, да, я потерял твой плеер, который мне родители подарили. Я тебе нормально, я, сказала, нормально я потерял да? плеер. Ну что? Да, я его бросила, но я его бросила со злости, потому что я на него надеялась, думала, что он надежный человек, а не такой какой-то вообще. Ну, если я правильно понял, вы сидели на уроке биологии, Денис попросил у тебя плеер, ты, конечно, ему же дала плеер, и он тебе его не вернул. На следующий день сказал, что он его потерял. Ты что, не понимаешь, что я не специально это сделал? Так слушай, это не мои проблемы, мне нужен плеер. Можно было нормально вы, спросить. Ты конфликт, только если вы будете придерживаться всех действительно правильно. Угу, спасибо, Настя. Денис, тогда прости Денис. Скажи, пожалуйста, а во время сегодняшнего утреннего конфликта что ты чувствовал? Ну, вот что я чувствовал? Представьте себя на моем месте. У -у -у. Прихожу вечером, потерял плеер. Прихожу в школу. У -у -у. Мне вообще, мне с самого утра я не знал, куда себя одеть. Мне было ужасно стыдно, ну как это идти в школу, я тот плеер потерял. Думал с ней нормально, пойду, поговорю, сам скажу. И она меня встретила. Ну и как? И вообще, ты спросила только, где мой плеер? Я сказал, потерял. Все, у тебя больше слов не было, ты взяла меня и кинула. Ты, ну вообще, вот а что я мог чувствовать? Мне, мне ужасно было стыдно, мало того, что я потерял плеер, а еще и все аж видели в школе, что ты меня кинула. Как это девочка, вообще, я не понимаю. Все. Если я тебя правильно понял, то тебе было... Очень стыдно сегодня быть перед Настей, потому что ты потеряла плеер. И потом было тебе неприятно, когда действительно у вас случился конфликт. Ну, да. правильно понял? Да. Именно да. так. Спасибо. Настя, ты слышала, что сказал Денис? Ну стыдно, неприятно. эти mm -hmm. вроде бы. Mm -hmm. Спасибо. Настя, какие у тебя были эмоции во время вашего конфликта сегодня вот? Во-первых, я на него надеялась. Он меня так реально подвел. Мне было настолько неприятно, и я просто увидела, что человек неответственный. Денис, ты слышал, что сказала Настя? Да, я слышал, что сказала Настя. Можешь повторить все ее чувства? Все, что она переживала? Она была обиженная, она была расстроенная. Ну угу. плохо себя чувствовала. То есть ты ее услышал, да? Да. Угу. Спасибо. Денис, еще раз вопрос к тебе? Скажи, пожалуйста, что бы ты переживал, если ты был бы на месте Насти? Какие бы чувства тебя переполняли? Mm, ну, я Настю прекрасно понимаю, что она чувствовала. Ну, это каждый бы человек просто, э, даже я бы на ее месте, так же самое бы поступил бы, наверное. И что, что ты переживал бы тогда, если mm. бы был на ее месте? Я бы был бы расстроен. Ну как это дал пацану mp 3 плеер, а он его где-то потерял, конечно, тут сразу же такие нереальные эмоции сразу же. Uh -huh. Обидно ты... было бы. Uh -huh. То есть ты был бы... тебе было бы обидно, ты бы uh -huh. расстроен. Uh -huh. Спасибо большое. Настя, а ты что бы чувствовал на месте Дениса? Не знаю. Первое, это то, что неответственно поступила бы. Настя, скажи, пожалуйста, а если ты была бы действительно на месте Дениса, как бы вот что? Я ты бы просто-напросто бы, во-первых, насобирала денег на то, чтобы откупить этот плеер, mm -hmm. потому что все-таки человеку это надо, и надо его вернуть, потому что ты взял под ответственность. А во-вторых, я думаю, что извинилась. Mm -hmm. Спасибо, Настя, если я правильно поняла, ты бы извинилась и откупила бы плеер. Да. Mm -hmm. Спасибо большое. Теперь придем все-таки к решению конфликтов. ну что каждому из вас нужно сделать для того, чтобы действительно конфликт был разрешен? Настя, что надо сделать Денису? Ну, вернуть мне, конечно, мой плеер. Угу. То есть, ты хочешь, чтобы Денис вернул тебе свой плеер? Да. Угу. Денис? Ну, я уже до этого и собирал деньги, у меня есть деньги, я могу тебе его выкупить. Но я хочу, чтобы ты передо мной извинилась. Угу. Настя, ты готова извиниться перед Денисом? А ты ничего не хочешь сказать вообще? Кроме того, что выкуплю плеер? Настя, какие-то еще требования к тому, чтобы решить? Да, хочу, чтобы он да. извинился за свою неответственность. Угу. Чтобы он сказал, что он не прав, что так вот поступил. Угу. В результате медиации мы, мы записали такие пункты. Денис должен вернуть Настя до послезавтра плеер. Угу. Настя должна извиниться перед Денисом. Угу. И Денис извиняется перед Настей. Хорошо. Вы согласны с этими пунктами? Ну да. Хотите что-нибудь еще добавить? Денис, Настя. У меня нет ничего. Угу. Настя. Мне нечего добавить. Если вы согласны с этими, с этими тремя пунктами, пожалуйста, подпишитесь. Настя, пожалуйста, здесь. Угу, спасибо. Угу. спасибо вам большое. Надеюсь, что вы могли решить ваш конфликт. И буквально с несколько вопросов. Настя, вот как бы ты пожелалась в будущем, если такая ситуация случилась бы вновь? Не, ну я бы, конечно, не бросала уже. Таких бурных эмоций не было бы. Но все-таки, если я в человеке не уверена, я, я так больше поступать не буду. Денис. Mm -hmm. yes. я, я просто не буду больше, буду думать перед тем, как что-то делать. Mm -hmm. Спасибо большое. Надеемся, что если в будущем у вас случится конфликт, вы будете решать только при помощи медиации мирного способа. Вообще лучше, чтобы у вас и это не случалось. Большое вам спасибо. Можете пожать друг другу руки. Пожалуйста. Ты что, припух? Что? Ты что, я тут припух? Ты давай Наскільки я зрозуміла, між вами трапився конфлікт. Може, розповісти, що сталося? Що сталося? Цей козел, ви мені хлопці, клопці досить. Ви вже спробували розв'язати свій конфлікт за допомогою сили. Але як я бачу, порозуміння ви між собою не знайшли. Я хочу запропонувати вам інший спосіб для вирішення вашої проблеми. Чи знаєте ви, що в нашій школі існує шкільний центр розв'язання конфліктів? Чи чули ви про таке? Щось таке чув. Поясніть, будь ласка. Добре. У цьому центрі працюють учні. Ваші однолітки, які мирним шляхом за допомогою медіації допомагають розв'язувати конфлікти. Хлопці, можливо, спробуєте? Можна. Давайте спробуємо. Гаразд. Тоді не будемо гаяти часу. Запрошую вас до центру. Добрий день, хлопці. Добрий день, добрості. Сьогодні ми чергові медіатори, і перед тим, як ви нам розкажете, що трапилось, давайте з вами познайомимось. Мене звати Катя. Мене звати Жея. Як звати вас? Я Макс. Дуже приємно. Перед тим, як ви розкажете нам, власне, що трапилося, ми хочемо вам розказати, що таке медіація, її правила і принципи. Медіація – це процес вирішення конфлікту за участю нейтральної сторони. Тобто мене і Жені. Ви повинні чимно поводитися під час медіації, не перебивати один одного і вислуховувати один одного. Принципом медіації є те, що цей процес є добровільний. Тобто, якщо ви не хочете тут сидіти, ви можете піти. Але ви повинні знати, що це не приведе до вирішення вашого конфлікту. Також під час медіації все, що ви скажете тут без вашої згоди, не вийде за межі цієї кімнати. Вам все зрозуміло? Так. Ви погоджуєтеся з цими правилами та принципами. Так. так. Тож, будь ласка, розкажіть нам, що трапилося. Хто почне? Хай він починає, я послухаю. А що тут розказувати? Я підіймався сходами, а це бюга з на До бачанки хлопці не домовлялися. Так він перший почав. Розкази далі, будь ласка. Ну, я підіймався сходами як з ну, відкритою пляшкою е соку. І він наштовхнувся на мене, а я ненароком взяв сок на його футболку. Якщо я тебе правильно зрозуміла, ти підіймався по сходах, назустріч тобі йшов Максим, ви е, зіштовхнулися, і ти випадково виляв на нього сок. Правильно? Ну, так. так. Є ще щось до Ну так, потім він мене обізвав, я його штовхнув і він мене дав по обличчя. Тобто, після того, як е, ви, ти виляв на нього Кока-Колу, у вас е, вийшов конфлікт. Так. Так. Мас, дякую. Що ти хочеш сказати? Ну, все було так, як сказав Денис, але м -м, я вважаю, що він спеціально вбив на своїм собою. Дякую. Денис, скажи, будь ласка, що ти відчував в цей момент? Ну, що я відчував? Такі старшоклассники, як він, завжди знущаються з молодших. Мені було дуже, я був дуже привніше. Максим, скажи, будь ласка, ти чув, що сказав Денис? Так, не мухи. А що ти відчував в цей момент? Я був дуже розлючений, тому що це моя улюблена футболка, мені її передали штатів, а він не просто спорту? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, хлопці, а як ви вважаєте, ваш конфлікт можна вирішити мирним шляхом? Ну, як його вирішити мирним шляхом? А скажіть, будь ласка, от Максим, що б, наприклад, ти зробив на місці Дениса? Не знаю, я би, як не, не заїдався старшокласниками просто би пропустив старшого, щоб не було конфлікту і все. О, ти ну, Я е, б не звичався з молодших, так, не бив одразу по обличчю. Отже, хлопці, які ви бачите можливі вирішення вашого конфлікту? Не знаю, футболка дорога зі штатів він, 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 він таку ж саму не привезе. Ну, я можу і тобі відновити. Як це зводить. Ну, мабуть, я виберу її там. Ще, ще. Ну, вона буде нова. Як нова. Добре. Да. Максим, тебе це задовільняє. Так. А тебе, Денис? Ну, так, але хай він до мене ставиться трохи краще. Угу. Зрозуміло, дякую. Ви дійшли до таких результатів. Денис бере футболку Максиму, а Максим у свою чергу більш чимно поводиться надалі з іншими. Так. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ваш конфлікт вирішено? Так. Ще скажіть, будь ласка, що б ви робили, якби е, така ситуація сталася знову? Ну, Я постараюсь більше не бігати е, по е, коридору і з відкритою пляшкою соку. Я буду намагатися обережніше ходити і не штухати налог. Добре. Дякую. Підпишіть, будь ласка, уходи.